Ребят, ну как я и обещал, то что мы купили ПНБшку для ребят, передаю лично в руки, передаю очень особенному человеку, зовут его Руслан, он был бойцом АЗОВа и есть бойцом АЗОВа, сейчас они третья штурмовая бригада, они же там увеличиваются, увеличиваются, Я АЗОВ уже не просто АЗОВ, а там уже большое количество подразделений. Продолжаем дальше собирать. Это вот тебе. Спасибо. К сожалению, ему мы, мы бинокуляр взяли. Но вы, вы видите, что ему надо монокуляр. Поэтому продолжаем э, делать большой розыгрыш э, и собираем ребятам. Я думаю, что нам надо собрать на три бинокуляра и три монокуляра. Как вы на это смотрите? И вот Руслан, расскажи да. немножко о себе, потому что ты довольно-таки яркая личность. Ты ты и общественный деятель был, и известная фигура в своем регионе. Плюс ты защищал Гостомель. Ну, боец зова. Ну это вообще это эпохально, скажем так. Меня зовут Руслан, позывной мой буржуй. С 24 февраля я взял оружие в руки, пошел на защиту своей родины ни дня об этом не жалею. В дальнейшем был а, после освобождения Киевской области. А, мы были на востоке. Там же я был и ранен. Потом долгий процесс а, восстановления, реабилитации. Но я восстановился, насколько мог, и все равно вернулся писал много рапортов чтобы вернуться но я вернулся я в семье я там где сегодня я нужен и там где я могу принести пользу и всем спасибо за данный подарок он в нашем подразделении будет приносить пользу врага мы должны видеть всегда в любое время суток и в любую погоду. А, и вот данный подарок – это не просто полезность, это ускоряет нашу победу. Спасибо вам. Разум до перемоги. Да, еще раз, ребята, ну, есть не только мои подписчики, это подписчики Ирины Грешила. Поэтому всем огромное спасибо. И, кстати, Руслан там подписал прапор. Я его покажу чуть-чуть попозже, мы там как раз вот он мне его отдаст. І смотрите, ребята, хто, хто каже, що ви там чому не державною, ми можемо розмовляти і державною, але це відео буде якраз на багату, велику аудиторію, не тільки українську. А е, ми будемо, я буду перевоз, переводити це відео якраз і на іншу мову. Тому е, хтось не розуміє українську. А розумію російську буде, буде і з українськими субтитрами, і чешськими, і польськими, і англійськими. І Маю надію, що іспанськими. Тому разом до перемоги допомагаємо і з Русланом. Ми ще, я думаю, що не один раз зустрінемося. Можливо, зробимо стрім. стрім, Так, стрімкост. Якщо вам цікаво, я залишу. Скажем так, посилання на відео інтерв'ю, які Руслан вже давав так. нашим українським журналістам. І тому пишіть, коментуйте. Ну а разом до перемоги ми переможемо буде Україна. Все буде Україна.